Этот напиток очищает ваши легкие и выводит мокроту. Это просто идеальное отхаркивающее средство. Рецепт. 1 луковица. Нарежьте полукольцами или кусочками, как вам удобно. Высыпаем наш лук в кастрюлю и заливаем 250-300 мл молока, чтобы полностью был покрыт лук. И доводим до кипения. После закипания даем настояться 2 часа. Потом перемешиваем в чашку, через сито добавляем ложку меда. От этого напитка даже дети не откажутся.